То раньше с нами постояли, сейчас в стороне стоят, не разговаривают, это вчера конкретно даже вот эти участвовали в избиении людей, активистов. Которые, говорят, задавить нас пытались. А кто его задавить пытался? Ничего там такого не было. Они прибежали толпой, начали всех разгонять. Это батальон Херсон, сейчас всех отсюда снимаем. Это приехал начальник милиции местной, чтобы уговаривать нас, чтобы не снимали батальон Херсон. Мы их будем снимать, они нам не нужны здесь. Это предатели. Они вчера направляли в нашу сторону оружия. Это предатели. мы все столкнулись с представителями милиции. Я их полиции даже назвать не хочу. Мы ели с этими людьми с одной тарелки. Вот в буквальном смысле. С одной тарелки. Вы знаете, что Кива был Илья с нами вместе и был на стороне активистов нас, товарной блокады. И после того, как получил кабинетный пост уже в МВД, в нем что-то перещелкнуло, видимо, когда прошивка поменялась на более современную, наверное, какую-то, я не знаю, более современная киевская прошивка какая-то. После которой он, как зомби, здесь ходил с автоматом, с боевыми патронами. Это все есть на видео и угрожал нам всем расправы, если мы отсюда не уйдем. Мы охраняли ремонт электроопорта и не пускали сюда никого. Они действительно хотели нас сжать в кольцо. Это есть на видео, мы вам его предоставим, посмотрите обязательно. Подрывов электроопорта мы здесь не наблюдали. Мы видим то что, то, что опоры падают. Видим. Я думаю, что это могут делать с той стороны или с этой стороны. Но делают во благо Украины, я надеюсь. Опять же вопрос к тем людям, которые, я так думаю, что и СБУ, и остальные юристы, которые работают в министерствах, они как минимум наверняка писали свои заключения, как работает госаппарат, все-таки мы понимаем. И нам в этих заключениях, наверное, было написано, что так нельзя было подписывать такой контракт, но его почему-то подписали. Нам, у нас нет допуска к этим контрактам, мы не знаем, о чем они подписаны. Рифатага Чубаров озвучивал о том, что мы почему-то еще и имеем минус торговли в электроэнергии в Крым. Это тоже вопрос. То есть у нас очень много вопросов. Давайте будем на них получать ответы, как, как граждане этой страны. Все энергосистема Крыма, она связанная, и данные четыре линии, они обеспечивают питание всей, всего Крыма, всей энергосистемы полуострова. Поэтому даже если бы одна линия была в работе, она бы обеспечивала питанием весь Крым просто в недостаточном объеме. Ну, здесь достаточно узкий участок, и три линии в Крым идут в одном коридоре. Это не проблема. Карта магистральных электрических сетей, она доступна, она есть на сайте нашей организации. Это не секретная информация. Поэтому любой интересующийся имел возможность получить эту информацию. Тем более, если это местные жители, они прекрасно понимают, куда идут эти линии. Крым на той тепловой генерации, которая у него сейчас есть, может обеспечивать себя на 10-15% своей потребности. В дневное время у них есть еще солнечные электростанции. Что касается других источников, о которых заявляли российские власти оккупационные, касающиеся газотурбинных установок, дизельно-поршневых установок, у нас нет точной информации, какое их количество подключено к энергосистеме, какую мощность они могут обеспечивать. Нам мешает восстановить линии присутствия здесь людей, которые препятствуют доступу нашей техники. Я не знаю, сколько будут длиться переговоры, потому что переговоры ведутся на уровне правительства Украины и правоохранительных органов Украины с представителями акции блокады Крыма. Поэтому мы ожидаем их. Насколько мне известно, первый раунд произойдет сегодня. Продолжение должно быть завтра. Мы рассчитываем, что в течение одного-двух дней будет достигнуто какое-то взаимное понимание и будет позиция, которая позволит нам продолжить работу.